Богдан, что ты как дизайнер никогда не сделаешь у себя в квартире? В первую очередь это ублюдская резинка в натяжном потолке, вот по контуру, который идет. Ставьте уж еврокраб или там пластиковый профиль какой-нибудь, но не резинку вот эту, это максимально уже стрём. Второе, кварцвинил. Ни за что, никогда. Это в современных реалиях, это просто линолеум. Современный линолеум, который клеится еще. И третье, ну, пожалуй, это, наверное, стеклянная перегородка в ванной комнате. То есть вместо нее аккуратно, красивую шторку вверх под профиль теневой. И все будет смотреться очень круто. А чего откажетесь вы? Напишите в комментариях ниже. Будет интересно.